Ранним вечером я пригласил к себе домой друга, Андрея. Мы с ним поболтали около часа, а после пошли в мою комнату. Там находился компьютер, по поводу которого мы и встретились сегодня. У меня он накрылся, вообще не запускался, а друг мой хорошо в них разбирался. Пока Андрей там возился, я с ним разговаривал, чтобы хоть как-то подбадривать его интересной темой. Дело это все продлилось до 11 часов, после чего мы проверили компьютер. Он запустился. Я уже начал благодарить Андрея за проделанную работу, как что-то прервало наш разговор. Звуки с улицы. Они были очень резкими и противными, похожими на какой-то скрип. Нам обоим стало интересно, и мы вышли на мой балкон. Посмотрели во двор. Во дворе, на детской площадке, мы увидели только то, как качались качели из стороны в сторону, как будто сами по себе. Нас немного взволновал этот факт, ведь поблизости никого не было. Да и раньше я вообще за все года проживания в этом доме не слышал такой звук. В общем, мы не придали этому большое значение и закрыли окно на балконе. Андрей еще пробыл у меня полчаса, после чего пошел домой, а я сразу лег после этого. Но посреди ночи что-то пробивалось сквозь сон. Да, это тот же звук, скрип качели во дворе. Но почему же я его никогда не слышал? Удивительно. Я больше злой, чем напуганный. Вышел на балкон, посмотрел во двор. На этот раз кто-то сидел на качелях. Я правда не понял, это девочка или мальчик, но кто-то низкого роста. А раскачивались качели очень медленно, а ребенок как-то неактивно раскачивался, повесив голову на плечо как будто. К сожалению, лица разглядеть не мог, просто потому, что ребенок сидел ко мне спиной. А вообще, что это значит? Маленькая девочка или мальчик в 3 часа ночи сидит в одиночестве на качелях, когда в округе вообще никого. Очень странно. С того момента, как я начал пристально следить за происходящим, скрипы еще продолжались несколько минут, но затем силуэт перестал раскачиваться и чисто сидел и смотрел как будто в одну точку. Даже жутко стало. Я вышел с балкона, занавесил окно и пошел спать. На утро я первым же делом позвонил Андрею. Благо, была суббота, и на работу не надо. Да. Привет, Андрей. Я ночью снова слышал эти звуки. Пошел проверить, а это ребенок, оказывается, на качелях раскачивался. И что здесь такого? В 3 часа ночи. Ребенок лет 10, один во дворе. Ну, да, странно. Но знаешь, такое можно иногда встретить. Не знаю, но я такого никогда не видел. Ты можешь ко мне сегодня снова приехать? У тебя же бинокль хороший, а то ночью рассмотреть не получилось из-за расстояния. Да ладно, зачем тебе это? Да из чего ты взял, что сегодня все повторится? Ну, у меня такое чувство, а любопытство терзает меня. Ладно, то есть мне к тебе на ночь ехать? Получается так. Да и драйвера поможешь, нужно и поставить заодно. А то я вообще не зуб ногой в этой теме. Хорошо, часам к 10 приеду. Договорились. После этого телефонного разговора я захотел выйти на улицу и проверить детскую площадку. Все было в полном порядке, кроме одного. Я раскачивал качели и не слышал скрипов. Их не было. Да, есть немного, но они далеко не такие шумные и противные, как те, которые были вчера. Это меня встревожило. Я вернулся домой и ожидал приезда Андрея. Уже 10 часов, а Андрея все нет. Я начал волноваться. Решил позвонить ему.
но он не поднимал. Это слишком странно. Я знаю, он бы ответил. Вдруг с улицы опять послышался скрип. На улице уже темно, хотя и не так поздно. Смотрю аккуратно на площадку с балкона, но там было пусто, а качели были в стоячем положении. Ничего не двигалось. Кажется, я схожу с ума. Беру телефон и набираю еще раз Андрея. На этот раз абонент был недоступен. Да что ж это такое? И тут я снова услышал скрип. Но я сейчас стою на балконе, смотрю в окно, а звук раздается где-то сзади. Да, именно так. Где-то в моей квартире. И, как мне показалось, около входной двери. Сказать, что я испугался, значит ничего не сказать. Но мозг сработал быстро и правильно, на удивление. На балконе была старая бита, и я тут же ее взял и развернулся на 90 градусов. Но в моей комнате никого не было. Я поплелся до коридора, поворачиваю в сторону прихожей, и я увидел самую страшную картину в моей жизни. Дверь моя входная была слегка приоткрыта, а на ней висело тело Андрея. Он был мертв. Я не мог оторвать от этого взгляд, но тут, сзади меня, послышались приближающиеся шаги. Но на этот раз мозг не слушался. Я стоял и смотрел на своего друга. Слезы были, но я не поворачивался. Я был скован.